врачи шли против воли. Они делали все, чтобы можно было, ну знаете, как спасти хоть кого-то, чем вообще оставить всех. Все люди забирались с критическим состоянием. Потому что если пытаться забрать человека, который с некритическим, остался бы в окрестина человек, которому реально нужна была помощь. К сожалению, так и получалось, что надо было оставлять человека, который, он менее битый, чтобы он стал еще более битым. Кто им дал право? Кто нам, не получается, нас толкали на преступление? Всех нас, кто туда приезжал. Я хотел бы просто, чтобы закончился этот зверский режим. И чтобы такого, как Рестина, больше никогда не повторялось. Есть определенная грань и черта, до которой доходить нельзя. Вы до нее дошли. Вы видите, что начиная с сентября месяца никому в этой клинике, ни те, кто оплатил штрафы, ни те, кто сидел 15 суток, еще какие-то были моменты, мной как руководителем не были приняты абсолютно никакие меры, ни дисциплинарного воздействия, ни каких-то репрессивных моментов, хотя любой руководитель, задавшись целью, он может в течение месяца решить вопрос о нахождении в учреждении здравоохранения любого сотрудника. Для этого много не надо сделать. Для этого есть истории болезни, качество оказания медицинской помощи, отказ от работы в определенный промежуток времени при необходимости и все остальное. Но вы решили, что вы не относитесь к этой организации так, как и к сотрудникам, и ко мне в частности, так, как она относится к вам. Поэтому в этой ситуации я вынуждена была вас пригласить и предложить сделать для себя определенный вывод и принять какое-то решение. Либо вы все-таки работаете в учреждении здравоохранения, соблюдая ее определенные принципы, не вовлекая в свои какие-то действия сотрудников этого учреждения, либо вы решаете свои вопросы в частной структуре. Понимаете? И есть моменты, которые я, как руководитель, могу это оформить совершенно в другом виде и совершенно в другом протоколе. И попрошу, чтобы уже не я эти вопросы с вами оговорила, а говорили сотрудники других организаций. Следственных. Это уже не важно, каких. А каких? Ну, даже если и следственных. Даже если и следственных. Меня просто уволили. Меня вызвал главврач и сказал, я вынужден вас уволить 3 дня. Вы можете согласиться на увольнение по собственному желанию, либо мы вам дадим любую статью, какую угодно. Никто не объяснил причину увольнения. Я знаю про себя, что я хороший врач, что я очень ответственный врач, что меня обычно благодарят пациенты, и я привыкла гордиться качеством своей работы. Я привыкла к благодарностям. Это точно не из-за того, какой я врач. Меня уволили из-за политических причин. Потому что я не поддерживаю президента Лукашенко, считаю, что он диктатор, что он захватил власть, что народ Беларуси имеет право на свободу. И я выходила на митинги, состояла в независимом профсоюзе. Мы распространяли независимую информацию в печатном виде. И чтобы найти работу, первым делом проверяют, нет ли меня в списке. Я в списке, я не могу найти работу.
У меня есть 12 отказов в трудоустройстве, и я посетила все медицинские учреждения в Могилевской области, в которых требовался врач-педиатр. И во всех мне отказали. Живу здесь, потому что пригласили сюда работать, а пригласили работать, потому что уволили в Минске с устной мотивировкой, то есть не мотивировкой, с устным, значит, сопровождением, что по специальности в Беларуси нигде не суйся, тебя не возьмут. Это мне сказал начальник отдела кадров комитета здравоохранения, я тогда главным врачом работал. Кстати, через некоторое время он тоже был уволен. Попросил, чтобы мне написали характеристику в комитете здравоохранения. Мне написали великолепную характеристику. Я ж думал, как? Я ж такой хороший, чего вы меня уволили тогда? Я не понимаю. Вообще проблема дефицита кадров в медицине и в количественном соотношении, то есть нехватка просто элементарно кому работать, или недостаточная квалификация тех, кто работает, эта история на самом деле довольно давняя. То есть нельзя сказать, что события 2020 года в Беларуси как-то вызвали кризис здравоохранения. Здравоохранение находилось в перманентном кризисе довольно давно, просто это что ли не так сильно освещалось или не такое сильное этому внимание придавалось. В Минске нет особой проблемы найти специалиста. В небольших городах это будет стоять острее, в деревнях и того более остро может стоять вопрос. Хотя и в поликлиниках минских это будет чувствоваться, когда подолгу может не быть специалиста узкого профиля, там, условно говоря, там, детского невролога, лора, врача в поликлинике, будут, например, соседние поликлиники. Это выкручивается в основном тем, что просто присылают распределенцев, то есть молодые врачи, которые закончили. Почти всегда они должны быть, они распределяются на первое место работы, это зачастую районные больницы, поликлиники, то есть то, что считается не таким престижным, как работа, допустим, в больших больницах, работа в столице, то есть их просто отправляют работать туда, куда им скажет государство. И зачастую, в принципе, многие небольшие больницы или поликлиники живут именно вот волнами распределенцев. То есть их прислали, они поработали год-два, уволились, потом нового пришлют.
Опять-таки, вакансии и понятия очень растяжимы, это только то, что публикуют. Я не уверен, что в больнице, где есть 3 врача закрывают 4 ставки, что они будут прислать эту вакансию публиковать. Из того, что там довольно грустно звучит, РНПЦ кардиологии и РНПЦ детской хирургии, то есть ведущие центры, присылают заявку на 10 анестезиологов. Мы насчитали, что это 23, по-моему, врача-анестезиолога, кто там работает. И они сейчас ищут 10. 10, причем молодых врачей, а не тех, кого надо будет еще несколько лет учить. Это РНПЦ кардиологии. Ну, тут далеко ходить не надо. Соответственно, это еще более сложная работа. Это не городская больница, где, да, есть, там, условно говоря, поступает там 5 относительно молодых пациентов, там, с аппендицитом условным, и там один пациент, там, 80 лет, больное сердце, у него холецистит надо оперировать. На такого ты будешь взять и отправить максимально опытного врача, то есть подстраховаться, перекрутиться. А если у тебя все пациенты такие, ну ты же не сможешь с каждым молодым врачом над каждым стоять. То есть ты не можешь 2 врачей постоянно отправлять на одно, это сил не хватит. И они же ищут, по-моему, 5 кардиохирургов. Это РНПЦ кардиологии, это элита. То есть то, куда, в принципе, попадать, ну, должны набираться молодые, безусловно, туда должны, их надо учить, но одно дело учить всем отделением 1-2 молодых врача, когда у тебя 10 врачей, по сути, учат одного, то есть у тебя есть время с тем показать. Ведь когда у тебя половина состава отделения — это молодые врачи, ну, я такому заведующему не завидую, это действительно сложно. Причем большинство врачей очень, ну, почти уверен, почти все врачи отвали не работают, и они с этим период из-за пациента, из-за работы и прочее. Но здесь поставлены такие условия, когда качественно делать свою работу, ну, мягко скажем, сложно. Во-вторых, сколько, если даже предположить, что да, они будут 10 врачей, все золотки умницы, они подготовят их вышкалят их прекрасно, а сколько из них останутся после отработки? Сколько из них не уедет в Германию, Польшу, в Чехию, страны Персидского залива? Можно начать с того, что я, скажем так, не сдавал уступные испыты в институт. Я был ці не ведаю, олимпиадником, и тому я приехал в институт, типа я мог свободно выбирать университет. Такой, я учился с 2007 по 2013 год у Менску, БДМУ он называется на зараз, лечебный факультет, и на апошнім курсе это был хирургічная субординатура. Каб не з'ехаў, у меня не стояло пытання давно, то есть я курса с 3-го, 4-го я вострыў лыжи, у меня было пытание только куды. Ну да, то есть у меня как бы год отпрацоўкі, скажем так, я уже съездил свой адпачынак, я съездил в лякарню в Нямецчыне в одну, просто написал листы, сказал, можно приехать поглядеть, то есть там штук 5-10, я не помню, колькі я отправил, нейрохірургічны. І загадчыца моя потым, будучыня, она мне тады написала адразу на наступны дзень, да, прыязджайце, я падтрымліваю там типа обмен, то все, прыязджайце паглядзець. Ну, я приехал, поглядел, параўнаў, так, як люди працуюць, жывуць. У нас же як распавядаюць, что ты там ніхто в Европе, ты там будешь полы мыць, там все. До меня, як да іншаземца, ставились лепей в Нямецчыне ў гэтыя 2 тыдні, калі я там пабыў, паглядзеўшы, чым дома да лекара. Ось. Такое, скажем так. Ну, меньше заставать в Беларуси. Ну, есть тут знакомые, какие здесь мы уже заезжали с Беларуси. Раз 5-6 год после працоўкі. Пасля 20-го зараз ёсць знаёмыя, да, кстати, и мои однокурсники таксама, некоторые, про якіх я ўвогуле думал, что они ніколі не з'едуць. Бо у них типа было, ну, не только все добро, но такое, скажем так, болотце, там, утульненькое болотце, там, дискомфортный комфорт, якія сидят в ім, і каб штосьці змяніць, трэба зрабіць такія ўжо намаганні, каб якія я не ведаў, што гэтыя людзі на гэта вырашацца, а потым такія ўмовы становяцца, што яны распавядалі, так, я не буду уже ну, что были такие умовы, что люди буквально там за 1-2 дня збіралі рэчы і з'язджалі краіну. Просто ў Польшу, не ведаючы мовы, нічога там. Тому що вже такая небяспека за себя, і думаєш, а навошта?
Ну, я не знаю конкретного повода, почему за мной приходила милиция, но я была наблюдателем на выборах в 2020 году. Я участвовала там в этих митингах, один раз меня задержали там, вот, и как бы в социальных сетях своих тоже я много высказывалась об этом. Даже если меня не посадят в тюрьму, то мне не будет места работать в Беларуси. То есть на самом деле в Беларуси, опять же, это, на мой взгляд, очень плохо говорит о системе здравоохранения. Я прошла путь уже как бы до, ну, можно сказать, топового, да, до самого экспертного, как бы, места работы, да, и мне дальше уже, ну, как бы, и некуда было расти, и, ну, допустим, если бы я захотела даже сменить место работы на какое-то, может быть, попроще, ну, я уже понимала, что в силу, как это, вот того, что я там политически активна, меня не возьмут на работу, скорее всего, никуда, даже обратно в поликлинику, там, ну, например. Вот, хотя не то, чтобы я там хотела бы снова работать. Хотя, в принципе, я отвлекусь на кадровый потенциал, да, что касается медицины Браслова, то там, ну, скажем, порядка до 20% это люди пенсионного, предпенсионного возраста, врачи. На ФАПах это практически там около 16% пенсионного возраста. Но где-то он единственный. И если мы понимаем, что этот пенсионер уйдет, то по большому счету там и некому больше будет работать. Понимаете, то есть здесь есть такие моменты, вас очень много что не устраивает. Но тем не менее вы продолжаете работать в государственном учреждении. Ну, так если что-то не устраивает человека, он всегда идет туда, где ему лучше. В Беларуси даже я знаю людей, которые считали и, наверное, до сих пор считают, что там дисциплина бьет класс или там незаменимых людей нет. То понятно, что нет, но люди, которые, например, были, скажем так, opinion-лидерами и реально профессионалами в своей сфере, скажем так, много кто из них уехал, даже из моих знакомых из Беларуси. Это, конечно, печально, потому что в медицине главное люди, ну, как и в любой работе, мне кажется, не прогрессивно, потому что если ты занимаешься там кардиохирургией или занимаешься ЭКМО, предположим, это каторжный труд, и если ты занимаешься там амбулаторным приемом, тоже надо делать, понятно, но мне кажется, сложность работы, она должна соответствовать уровню дохода. Вот, а там уравниловка, поэтому это, ну, нет у персонала мотивации делать что-то лучше или развиваться или так далее, потому что можно ничего не делать, все равно зарплату одинаково получить. И вот, в Украине ситуация чуть другая, конечно. Мне предложили должность и предложили зарплату адекватную, скажем так, по тем меркам, которые я себе представляю. А можете рассказать, сколько вы работали и получали в Беларуси? Ну вот, сколько вы работали? Обычно это, 8 часов. Но было такое, что и 10 суток подряд, и 8, и 9.
по-разному было. Ну, это было 1,5 ставки, получается. И... Ну, 2 иногда даже, да. Мгм. Ну, я, если честно, даже и не помню уже сколько, ну, там что-то около $1000, наверное, может, меньше даже. Тогда еще, может, чуть больше. Ну, там анестезиолог на 1,5 ставки, независимости какой-то врач, там зарплата там, $1000-1,500 официальная. Неважно, ты на сердце оперируешь, там, кардиохирург, например, или ты кардиоанестезиолог, или ты там терапевт, врач приемного отделения. Не имеет значения, зарплата одинаковая у всех. Когда отработала в поликлинике, я хотела уйти вообще из медицины, потому что я абсолютно чувствовала выгорание, я не знаю, в худшем понимании этого слова. Просто ты это не сразу понимаешь тоже порой. Ты как бы, когда находишься в этой ситуации, ты видишь, что твои коллеги также работают, педиатры еще хуже работают, да, с этими визитами, у Лоры там еще больше очереди. Ну, короче говоря, тебе кажется, что это в каком-то смысле нормально, и только там где-то передохнув, не знаю, посмотрев что-то, я поняла, что ну, это вообще нечеловеческие условия. Ну, у меня прием по-разному составлял, в основном там где-то человек от 50. Ну, бывали, конечно, какие-то такие редкие дни, когда их действительно было 30 или что-то такое. Но в среднем это от 50 до 70 человек. Бывали дни, когда это бывало по 90 человек. У невролога еще такая особенность, что дети первого года жизни часто осматриваются неврологом, поэтому по вторникам у меня всегда был супер аншлаг в этот день здорового ребенка. А дети маленькие требуют больше внимания, и когда их еще больше, это был мой нелюбимый день, короче. У нас было, да, 7-8 дежуров, тому що нема кому працювати. Ти їх робиш 10 альтруїстичних спочатку, як молодий спеціаліст, тобі цікаво, ну треба, хто коли не я, там, ну такі ось думки. Плюс заробок там після ставки твой, ну, ставка 1,5 ти працюєш, і він ще, ну, порівнюючи ставкою 1,5, він повеличився. А коли ти порівнюєш 1,5 і 2, наприклад, ти вже працюєш, то там вже різниця зовсім маленькая, скажем так. То есть уже думаешь, окей, а на что это все было. То есть я памятаю этот дивный момент, коли я не хотел ни с кем там особисто ругаться в отделе кадров, там ще десь. Я до головного лекаря подошел, нормально мы с ним поразмовляли. И до отдела кадров, ну, я пришел и кажу, что ось так и так, там, великий вам дякую. Ну, просто я не хотел, как люди мне дурили голову и ставили палки уколы, там, ось, но я все ж таки поеду, типа, этой краины. Дозвольте меня, коли ласка, по домовленности сторон. И она каже, ну а что вы так мало, что ли, получаете? Я кажу, так а що я вам буду? Ось мой цетлі. Я пам'ятаю, як змінились її погляд і її очі, тому що а премія? Що я кажу, я не ведаю, я ж ось отримую, що отримую. Я ж там не хожу, не кажу, де моя премія. Это было смешно. А вы помните, Умови? сколько это в долларах было? Оно там не особисто, что-то 500, 600, 700 максимум. Но это уже, напевно, зарубил. Это пациенты, которые военные ходили у нас лечение, вот они подарили мне такой плак со своими инициалами, с пожеланиями. Ой, ну это очень серьезная нагрузка. То есть это центр, который аккумулировал всех самых сложных пациентов со всей страны. У нас очень серьезная нагрузка, очень большое количество хирургических операций. Другое дело, много дурной работы было. Это тоже неотъемлемая часть системы постсоветской, советской системы, которая нам в наследство осталась. Там, где плановая система, когда... Ведь чем ценна работа, где есть организация четкая, да? Где четкая организация. Ну, это вот для частных клиник характерно. То есть специалист приходит, и он знает, что его ожидает в течение этого дня. И не больше этого. Если не брать ургентную медицину, мы ее как бы не берем скорую помощь, ургентную медицину. Вот человек работает многопрофильная, плановая его работа. Он с утра приходит, он знает, что у него там 5 консультаций, 2 операции, там обход пациентов. Все, вот это задание на день. И никто не позвонит ему там из Совета Министров или еще откуда-то и не скажет, что вот надо еще там кого-то принять.
или как позвоночный эти пациенты, или директор там, или замдиректора, или еще. Нет, нет. Ты пациенту уделяешь времени достаточно. То есть это не этот прием 5-минутный, глянул, и всё. Я не говорю, что это тотально, что нет таких у нас мест, где и уделяют время пациентам. Всё. Есть это все, но это не массовый характер, конечно же. Мы говорим о массовой медицине, о системной медицине. Вот. Ну и засилие чиновничества. Я не представляю просто, для чего они существуют. Вот я долго всегда думал, для чего они существуют, чиновники. Не понимаю. Понять не могу. У меня был личный опыт, когда я помню 2 случая, когда я засыпал в операционной во время операции. Один раз почему-то была операция, мы стояли, я заснул, просто начал, чуть не в рану не упал. Это было, наверное, 3-е дежурство подряд, поэтому, сутки через сутки дома отоспался и опять, вот так. Был настолько уставший, что я этого не помню, пошел просто на автопилоте. А это, к сожалению, чревато, скажем так. И вот эта система, на самом деле, она давно сформирована, и она работает даже не то, что по закону, она работает по принципу того, что все так работают, мы так работаем. То есть закон особо никто даже не вчитывается, и когда задаешь вопросы, а почему так? Потому что. А что вы не как все? А у нас так всегда. Я не раз видела, как в поликлиниках плачут врачи. А пациенты ругаются в коридорах из-за очередей, из-за того, что их так много, из-за низкого качества. А потом вызывают на дом, и ты после 15 лет своих учебы 4 часа в день просто ходишь между квартирами, как какой-то курьер-доставщик пиццы. И еще получаешь какое-нибудь хамство в ответ, типа работа у вас такая, приходить мне больничные на дом приносить. И это все приводит к очень большой усталости. Я видела, как плачут врачи в поликлиниках. Они уходят, у нас там есть какие-то комнаты для приема пищи, которые всегда пустуют, потому что у нас нет времени чай пить на работе. Но там бывало плачут врачи. От усталости, от безысходности, от того, что хотят уйти, хотят бросить свою профессию, которой посвятили очень много лет. Дело в том, что организовано все так, что слишком много требований, и они абсолютно неадекватны и бессмысленны. Количество врачей в больницах зависит от количества коек. Штатное расписание зависит от количества коек, конечно. Да, и что очень часто кого-то держат в больнице или направляют в больницу, не обязательно госпитализировать, но это делают для того, чтобы удерживать штат врачей в больницах. Так это или нет? Вот можешь рассказать подробнее? Скажем так, пациентов могут иногда придерживаться для того, чтобы сотрудники были заняты. Потому что, как главный врач, я также отвечаю и за своих сотрудников. И если они не будут заняты, значит, они будут уволены. Условно говоря, не уволены, сокращены какие-то часы их работы. И, конечно, я, как главный врач, я заинтересован в том, чтобы сотрудники получали зарплату. Да. И порой приходилось частично где-то придерживать пациентов, где-то брать для своего чуть-чуть профиля пациента, где-то открывать новые отделения с разными мудреными названиями, для того, чтобы удержать штат. Начальник отдела кадров, здравствуйте. Здравствуйте, меня зовут Виктория. Я звоню по поводу вакансии врача. Вакансии кого? Врача.
Я не совсем разобралась на сайте. Я врач общей практики, а у меня есть муж врач-анестезиолог. Вот, Ну, и та специальность нам нужна. да, мы сейчас заканчиваем отработку в Могилевской области, но вот думаем переехать в Орску. У нас там семейные обстоятельства складываются. Скажите, можно ли больше узнать про работу? Это работа скорее в поликлинике или в больнице? Общая врачебная практика – это поликлиническое звено, анестезиолог, реаниматолог. Это, скорее всего, будет первая больница. Если работать в поликлинике, то эта ставка, это больше ставки, какие там... Это столько, сколько вы унесете. То есть такое часто бывает, что приходится там и свой участок брать, и прикрывать соседний. Ну, насильно ж никто никого не заставляет. Угу. Ну, есть, конечно, служебная необходимость, особенно последних 2 года необходимость такая была. Угу. А можно, например, брать там, 0,25 лишние ставки, там 0,5? Ну, конечно, можно. А в больнице подрабатывать чуть что можно, если, например, ставка в поликлинике и 0,5 в больнице? В больницах есть дежурство, да. Угу. Это будут, ночные дежурства, то есть это не будет так, что... Да. И, почему только ночные? И не только ночные. Вечерние, ночные там. А вот есть еще и вечерние, да? Ну, есть выходной день дежурств, много. Они все разбираются не только ставками, процентами, и по-разному. Кто как разбирает. Здравствуйте. Да, здравствуйте. По поводу анестезиолога хочу узнать. Можно на 1,5 ставки у вас работать? Не поняла. Вопрос не понят. Вы кто и зачем, почему и куда? Вот у вас на сайте есть объявление. Я хочу узнать. Я работаю анестезиологом и хочу узнать, можно ли перевестись к вам и работать. Перевестись, конечно, можно. И это будет ставка или можно больше работать? Нет, у нас можно больше работать. У нас все работают, берут работу сверху. Установленные нормы. Есть моменты, да, насколько я знаю, нет Татьяны Владимировны. По поводу вашей нагрузки. Вы пришли, сказали, я буду работать с 8 до 4. Ночные дежурства брать не буду, это учреждение здравоохранения. Вы работаете согласно, я понимаю, вы хорошо знаете законодательство. От ночных я ни в коем случае не отказываюсь. Если дежуранство, без вопросов, Да. то есть, но ставка. Но больше ставки не можете. И так иногда ситуация складывается в учреждении здравоохранения. Первое, что иногда надо брать больше ставки, а второе, вы работаете не один. И поверьте мне, что ко мне приходят люди и говорят, опять же, почему вызван разговор. Вы знаете, мы все равны, да? Вот Соловей у нас, он же звезда, он же видите как, он позволил себе 15 суток отсидеть, а теперь он может позволить себе работать ставку. А почему я должен работать ставку с четвертью? А это уже другие моменты. Система так, что ты после института приходишь в лікарню, і у тебя 500 мільйонів людей, які за тобою сочаться, які тобі допомагають увогуле там пойти налево, направо там. То есть той лікарні, якою я був, по-перше, так ти увогуле там як дитячий садок, то есть там ти кроку не ступиш без того, як хто-то тобі щось не допоможе, не порадить, не там тут неправильно, сьом неправильно. Білорусь на інтернатурі ти увогуле, так як у мене було, ти там увогуле нічого не робиш, тому що коли в Мінску була інтернатура хірургічна, то ти там розкидана по різних клініках, но ти приходиш, і там особисто ти нікому не потрібний як інтерн, тому я ходив, заставався в 5. Приходив, домовлявся там, грубо кажучи, там я був в таракальні десь офіційно, ці десь там яшчэ в інших лікарнях, там воно бачно, що ти там
не асабіста каму патрэбны, таму я просто прыхадзіў назад, казаў шэф, вот так і так, типа, я там нейрахірургіі патрэбны, я там штосьці раблю, там палаты, пацыенты, асістырую на аперацыях, то я буду там шэф. А потым, да, ты потым пачынаеш некаторыя моменты ў нас, ты просто вот ідзі працуй. Без какого-то там асабістага разумення, там, што ды як, там некалькі разоў паглядзеў. Калі сам не цікавішся, калі сам кніжкі не чытаеш, калі там не спрабуеш штосьці разумець, то хто-то асабіста што-то цябе там тлумачыць не будзе. У меня было так, у меня інтэрнатура, потым адразу курс, ён дліцца 4 месяца, і пасля курса у меня выдалі корочку, которая стоит врач-нейрохирург. То есть праз 4 месяца. Я врач-нейрохирург. Потым там типа другая катэгорыя, зразумела, першая, вышэйшая, но все по-рознаму. Ну, это таксама смешна гучыць. Ну, я, з'ехаўшы з Беларусі, там врач-нейрохирург, зрабіўшы там 20-30 там декомпрессивных гемикронектомий, то есть, калі, ну, скажем так, грубо, частку черепа человека здымаецца для того, каб сняць ціск у черепной коробки. Ну и такие, да. Там немаленькие операции на периферычных нервах, якія тут дробяцца только в 2 ці 3 клініках Нямецчыны. Я рабіўшы іх амаль што сам, ці з такім же асістыраваў мне мой калега, мой аднагодка. 2 ці 3 мы іх зрабілі, таму што нікому не цікава ў Беларусі просто. Ну, яны, скажем так, не прыносяць грошы. Вся нейрахірургія, хірургія, она все пабудаваная больш, скажем так, там цікавяць операции блатные и не блатные. То есть блатные — это где люди тебе могут принести гроши, а не блатные там, где не принесут. То есть черепно-мозговая травма вообще никого не цікавила. То есть шли, робили молодые, скажем так. Хотя это, ну, складаная тема, это треба уже мець разумение, мець досвід. А у нас ты иди, калі ласка, раби. Ну, там что-то дырку не накрутишь в голове. Ну, то есть это вот мой досвид с Беларуси. Скажем так, знания, понятно, которые мне в медицинском университете давались, они и было недостаточно. И по факту уже на интернатуре пришлось как бы все поднимать, можно сказать, с нуля. И вот, потому что касается анестезиологии, то еще так получилось, что я субординатуру по хирургии заканчивал. Поэтому по факту анестезиологии было там пару недель в соответствии интенсивной терапии, а освоить специальность за пару недель это невозможно. Поэтому, в принципе, если та система, которая была, ну, в частности, для моей специальности, она в университет мало что дал. Понятно, какие-то общие базовые дисциплины, да, а что касается анестезиологии, интенсивной терапии, тем более экстракорпорального кровообращения, экстракорпоральной мембранной оксигенации, то есть тем, чем я сейчас занимаюсь, там скользь только была информация. Понимаете, в чем дело? То есть есть несколько больниц, которых, что касается анестезиологии интенсивной терапии, это 9-я больница. Но это, скажем так, та модель, которая, в принципе, ну, для меня интересна, как для специалиста. И, в принципе, там оттуда выходят, скажем так, правильные анестезиологи и врачи интенсивной терапии. Вот. В нашей специальности даже не важно, понятно, опыт имеет значение, но не важно, сколько ты проработал, а важно, сколько ты тех или иных манипуляций сделал и в каких ты случаях участвовал. Сейчас мы вместе с коллегой нашим, тоже из Беларуси, с Дмитрием Харьковым, мы вместе работаем, вот, кстати, его стол. Вот. И мы во многих местах в Украине инсталлировали программу трансплантации печени, то есть мы в детской больнице в Ахмадете, здесь в Украине, в Киеве, инсталлировали программу детской трансплантации печени. Еще Кирилл Анатольевич тоже в нашей команде, он руководитель программы трансплантации в этой больнице, и руководитель программы в нашей команде трансплантации, он тоже врач-анестезиолог. И вот мы втроем во Львове инсталлировали программу трансплантации печени взрослой и выполнили первую детскую трансплантацию печени с плит-редуцированным графтом от умершего донора. Вот. И в больнице Ахмадет также обучали коллег, анестезиологов в плане трансплантации.
Скажем так, когда я работал, например, в областной больнице в Минске, то там были старшие коллеги, но в основном этими процедурами занималась молодежь, которым было интересно. Поэтому учиться именно вот тому, о чем я сейчас сказал, то, чем я занимаюсь, приходилось из книжек, из интернета и так далее, поскольку, я же говорю, молодежь этим занималась, потому что было интересно. Пару больниц есть в Беларуси, которые занимаются кардиохирургией. Трансплантацией у нас занимается один центр, это 9-я больница в этом Минске. Вот, поэтому в плане делятся чем старшие коллеги. Если делятся, скажем так, общей анестезиологией, да, в Минской областной больнице была хорошая школа общей анестезиологии. И прежде чем я ушел в анестезиологию, общее мне много чего дало. То есть тот опыт, который я получил в областной больнице, он однозначно позитивный, поскольку у кардиобольных или у трансплант могут возникать те осложнения, которые возникают у больных в общей анестезиологии и реанимации. Это однозначно бесценный опыт. Поэтому да, то есть опыт, который я в Беларуси получил в этом плане, он позитивный. Что касается каких-то эксклюзивных процедур или трансплант или кардиохирургии, то там больше уже не связано это, скажем так, с старшими коллегами. Вот так. Молодые, абсолютно. Я был в них уверен, как в себе. В врачах первого года работы. Ну, не первого года работы, но второго, третьего года работы. Нет, третьего года это уже не молодой спец. Врач первого года работы. Одного оставишь? Они во-первых, он один никогда не остается. Одного. А теперь... Просто для... Нет, подожди, он никогда один не оставался. А на районе? Я не могу судить о районе. На районе будет один врач, и молодой будет оставаться один. Про систему. Я сейчас систему не рассматриваю пока. И в понимании, скажем так, стран Европейского Союза, так можно говорить, или Америки, или всего мира, у нас очень быстро их готовят. То есть всего лишь год, даже чуть-чуть меньше, после дипломной подготовки. Чтобы вы понимали, хирург во Франции, это лет 5 будет подготовка, в Америке там к десяточке будет приближаться. Сейчас и даже соседние страны, Россия, Украина, уже увеличили после дипломной подготовки. То есть человек с дипломом врача не становится врачом автоматически. Это так не работает. Должен быть определенный опыт, определенная наработка определенных навыков. Это не обучение щенка плаванию, что кидаешь в воду, там как выплывет. Можно посмотреть даже по интервью. Очень неплохие интервью делало «Зеркало» с врачами, кто проходил отработку. И там была фраза, которая, если в нее вчитаться, у нас на самом деле очень ужасная. Когда молодой врач расписывает, что сколько он работал на районе, что он приехал там, никем уехал оперирующим врачом, и когда он говорит, что поначалу я звонил, мне что сказали, не звони, сам принимай решение. Но это же не игра, это не там, какая-то логическая задача, где ты прав или не прав. Ошибка врача, это на самом деле, это не всегда там пациент умер и на этом все закончилось. Это может иметь отдаленные последствия. Неправильный расчет дозы препарата, у человека будет там плохо контролируется артериальная гипертензия, он получит там инфаркт не через 20 лет, как должен был бы, а через 5. Пропущенное онкологическое заболевание, то есть постановка диагноза не на второй стадии, а на третьей стадии. Много мелочей, которые могут очень сильно сказаться и на качестве жизни человека, и на ее продолжительности. Поэтому такой подход, что разберись сам, ты научишься. Если человек с мозгами, ты будешь учиться, ты будешь учиться на их ошибках. Но ошибки-то это люди, поэтому во всем мире сделана подготовка врача до начала самостоятельной работы должна быть долгая. Невозможно за год подготовить оперирующего врача. У нас считается, что возможно. Более того, у нас считается, что за полгода можно спокойно подготовить из невролога сделать кардиохирурга. Причем все же понимают, что тебя не допустят к операциям, если ты пройдешь такую переподготовку полугодовую. Но юридически это кардиохирург. То есть не будет же оправдания для тебя, что ты поехал работать на район, тебя распределили к хирургам, ты поехал на район, поступает тяжелый пациент, ты один говоришь, ой, извините, я не могу прооперировать, потому что у меня там недостаточная квалификация. Формально она у тебя есть. И по закону ты должен человеку помочь. Если ты сделаешь ее некачественно, ты потом не оправдаешься, что ой, я молодой специалист. То есть это на самом деле такая система очень... работа до первой ошибки, назовем это так.
Вот если так чисто теоретически подумать, да, в какой-нибудь Оклахоме, в захудалом городишке, ну ведь та же самая ситуация можно предположить. Ну там не будет опытного врача, который все умеет делать. Сколько учится врач в США до начала Ну, ну больше, конечно, больше. Насколько? Ну я не знаю. Анестезиолог, хотя и смотри, у меня нет такой операции. Юридически, чем я отличаюсь, закончивший наш универ, от другого хирурга? От кого? От другого хирурга с таким же дипломом. Ничем. То, что я неопытный, нигде не прописано. А теперь вопрос. Я остаюсь ночью один, поступает пациент, и мы его заземляем. Если, ой, ребят, я молодой специалист, я неопытный, поэтому сорян, что мне скажут прокурор на это? Диплом есть? Это была пятница. Понятное дело, что пятница это называется День хирурга, и они в это время, значит, с утра уже начинают праздновать. Вот. Ну, должен что-то трезвый оставаться. Этого пацана молодого отправили посмотреть этого ребенка. Пацан посмотрел этого ребенка. Да, в анамнезе есть указание на то, что проглотил таблетку. Ну, выйдет, выкакает, ничего страшного. На самом сделал снимок брюшной полости, не нашел там этой таблетки, этой батарейки. Вот эти вот батарейки, они имеют такую особенность, они очень химически активные, и они через несколько часов уже могут вызывать повреждения тканей. В итоге закончилось тем, что крайним сделали вот этого хирурга молодого, хотя эти были все на месте в голове заведующего. Вот. И как мы не старались его отмазать, у нас была комиссия, я как анестезиолог, председатель комиссии хирург был из областной больницы, из детской, и рентгенолог был. Как мы не пытались отмазать, врача все равно посадили. У нас очень закрытая система. К сожалению, врачебные осложнения, врачебные ошибки, они есть во всем мире. Но у нас их принято прятать, независимо от причины того, почему это произошло. Просто потому, что, так бывает. Потому что, не знаю, нету МРТ на районной поликлинике, нету МРТ, и поэтому был неправильно поставлен диагноз. Или просто нетипичный случай, там, редкая травма, там, 2 или 3 заболевания параллельно идущих, одно другое маскирующих. Во всем мире это происходит. Но у нас любые ошибки, даже которые связаны с недостаточной квалификацией врача или неисправностью аппаратуры, они будут максимально душиться, максимально прикрываться, чтобы они не выходили в публичное поле. Можно даже вспомнить историю с интерном в Бобруйске, когда было допущено стандартное осложнение процедуры, не врачебная ошибка, а осложнение. Но оно было у интерна, и дальше началось чуть ли не привлечение к уголовной ответственности. Хотя это ошибка. То есть у нас нет юридической защиты врача, и это приводит к тому, что к формированию некой кастовости, когда свой прикрывает своего. Если вернуться к теме подготовки, тут еще стоит учитывать, что у нас как такового нету отбора, как такового отсева. То есть да, поступление в медицинский — это не самая простая задача, мягко скажем. И нужно иметь высокий балл для поступления, нужно иметь хорошую мотивацию, и это, не так, что захотел, щелчок пальцами пошел, и ты учишься в медицинском. Но отсева с медицинского как такового нету. То есть у нас люди не выходят из специальности, будучи в университете. Если посмотреть мировую статистику, то усредненно это где-то 10-11%, где-то больше, где-то меньше. В нашей стране практически нет отсева. То есть если проанализировать так называемый, мы выразимся впуск-выпуск, то есть сколько зашло абитуриентов в университет и сколько выпустилось, по БГМУ за некоторые годы, там, по-моему, год поступления с 8 или с 10, это года 4, то получается, що випустилось зараз чуть більше, чим поступило. Складно на когось винить там тих, з кого я ведав особисто, моєго там шефа былого, ці інших лекарів старейших. Вони так само знаходились в цій системі, і відказність яку-то не несли. Наприклад, у нас були свої палати, я як лекар там першого, другого года, у мене вже були свої палати, своя відказність цілком за пацієнтом. Хоча ти, разом з шефом, зрозуміло, хоча ти особисто там 4 рази бачив таку операцію, а 5 разів ведаєш, що такі складення можуть бути, і увогуле не ведаєш, що вони такі можуть бути. Тому що повинна бути, до того, як своя особиста відказність, це повинна бути едукація последипломная. Для нейрохирургии она во всем свете длится 6 год. То есть только после института и после 6 год ты можешь, сдавший испыт, ты можешь быть там, принимать сам решение. Это цирк, что у нас люди после интернатуры идут в поликлинику. Это уволили для меня, это после того, как попрацевал тут, это какой-то жах. То есть ты раешь людям, очень к тебе приходят, вот пораить человека,
паставіць паказання да аперацыі ці там на кагосьці накіраваць да іншага лекара. Ты павінен уже хірургію пабачыць, ты павінен пааперировать, ты павінен пабачыць выхады пасля гэтых аперацый. А то я ж был распределен хирургом, я попрацаваў 2 тыдні на прыёме. Ну, то есть там приходят какие-то люди вообще после операции тебе, то есть их сопереживают, вообще не ведаю, что за операцию робили. Ты зразумел, тебе принесли эпикриз, ты какое-то там грубое уявление маешь, они там написали на свой эпикризе рекомендации лечения хирурга амбулаторного. Все. Ну, ну, я, конечно, разумею, там, мне кажется, там это накіравана на чиновников белорусских. Да фонаря это все. Ну, мне так подається, що эта система повинна меняться цалком просто. Так, ну, это, если мы говорим, люди работают с людьми, люди друг друга прикрывают. И везде, во всех сферах. Ну, если честно говорить, если у нас честный разговор, то, ну, люди друг друга прикрывают. Я и слышал, что и в авиации даже люди друг друга прикрывают, в том числе, что касается и ошибок. Вопрос просто в том, что ошибки должны обсуждаться. Ну, ошибки не делает то, что ничего не делает. А ошибки должны обсуждаться и во главе, то есть системы, скажем так, здравоохранения должен стоять пациент. То есть пациент, а все остальные люди — это по факту персонал, нанятый пациентом, включая главного врача, администрацию и прочих людей, нас и так далее. То есть мы наняты пациентом для того, чтобы оказывать ему качественную медицинскую помощь. А администрация нанята тоже пациентом, ну, я так вот упрощу, скажем так, для того, чтобы обеспечивать нас всеми условиями, для того, чтобы мы давали пациенту эту качественную помощь. И когда система работает вот таким образом, я это видел в США, то есть там таким образом работает система, там люди, которые социальные, которые платят страховку, которые живут по закону, то есть ему там делают трансплантацию, то есть будут бороться до конца, подключат ЭКМО. Понятно, что если есть показания и шансы, и нет противопоказаний, и сделают все максимально качественно. Ну, и это демократическая страна, направленная на... То есть во главе стоит гражданин, или в больнице это пациент, и вокруг этого все строится. Когда такая система работает, ну, и принято, скажем так, в стране, в медицине, тогда мы будем иметь качественную модель. Когда во главе там стоит главный врач, например, или там начмед, или, не знаю, министерство, там, президент, тогда, ну, а не народ, например, тогда будут проблемы. Вот. Я очень люблю ругать белорусскую медицину. Я, в общем-то, активно этим занимаюсь, особенно последние 3 года, после того, как как-то медийно стала эта тема больше обсуждаться. Но сразу хочу сказать, что не только минусы есть в белорусской медицине. Идея, в общем-то, неплохая, которая испорчена ужасным, отвратительным авторским исполнением. Мне всегда импонировало то, что у нас как бы государственная система здравоохранения. Тоже здесь стоит делать оговорку. Когда мы говорим государственная, частная или страховая медицина, мы имеем в виду не в целом медицину там как таковую, а систему оплаты здравоохранения. И мне импонирует тот факт, что у нас и в некоторых других странах государственная система, она, мне кажется, наиболее человечной при правильной ее имплементации. У нас какую систему не возьми, какую систему не дай в руки тем людям, которые у нас управляют государством, получится примерно одно и то же. Вот. Но проблема не в принципе, а в его исполнении. У нас, до определенного времени, я еще, наверное, застала это время, была неплохая вертикаль. Страна небольшая, в общем-то, довольно однородная по населению, по уровню жизни, и было неплохо организована вот эта уровневая система медицинской помощи, когда человек изначально попадает там к своему участковому терапевту, потом он попадает там в областную больницу, в республиканскую больницу. Довольно неплохо
был организован этот процесс. Но тут я уже должна сказать, и это не будет каким-то преувеличением или желанием там полить грязью в ворота Родины. Все время, что я работала с 2008 года, я видела деградацию всего прекрасного, хорошего, вот того разумного зерна, которое было у нас в стране, и в том числе вот эта вот преемственность оказания медицинской помощи, она постепенно разваливалась, превращалась все больше в фарс, все больше работа ради работы, когда человек в этой системе реально заполняет бумажки, если вот там медицинский работник, а пациент не получает адекватной медицинской там помощи, профилактики. К счастью, я очень немного общалась с польской медициной в качестве пациента, к счастью, не по каким-то критическим вопросам. В целом, я, конечно, хочу сказать, что человечности здесь больше. Я точно знаю, что нету ни одной страны в мире, которая довольна своей системой здравоохранения, которая бы сказала: вот у нас все отлично, пожалуйста, дайте 2. В Польше основной принцип оплаты здравоохранения – это государственное страхование. То есть, когда страховщиком в основном выступает государство, опять-таки. Это не плохая и не хорошая. Это одна из возможных систем оплаты здравоохранения, которая в Польше работает, относительно неплохо. Да, здесь большие очереди для того, чтобы попасть по вот государственной страховке, например, там, я не знаю, полечить какую-нибудь хроническую болезнь, не знаю, варикоз, что угодно, что не например. При этом в случае экстренного ситуации, какой-нибудь аппендицита, я не знаю, травмы, все очень быстро происходит. А в других случаях очереди очень длинные, люди действительно жалуются, месяцами ждут каких-то обследований, лечения. У нас несколько разбалованный был над системой общедоступной системой. Она была как общедоступной, так и малоэффективной на самом деле. То есть, да, к специалисту попасть мы могли, а ценность этой консультации, особенно в поликлинике узкого специалиста, без каких-то данных обследований, которые нужно провести, тоже не очень высокая. 90% проблем, с которыми обращается у нас пациент, это проблема до врачебного уровня. Повышенная температура, например, да, из-за простуды, там кашель или еще что-то. На это участвуют врачи, квалифицированный врач, а с этим должна справляться помощник врача, на самом деле, медсестра, которая дает рекомендации, иногда даже по телефону. Естественно, случаи экстренные, они не обсуждаются. Людям оказывают ее факту скорая помощь, экстренная ситуация. Но плановая помощь, действительно, там, где можно подождать, и социально ориентированное здравоохранение, да, им приходится ждать в очереди что-то. Либо обратиться в частную клинику, где тебе с удовольствием, без очереди, за ваши деньги или же за страховые деньги окажут помощь в лучшем виде. Это выбор. Люди имеют выбор, это самое главное. Мы работаем до сих пор по системе Семарка, которая здравоохранение декларировалось в Советском Союзе, и, в общем-то, мало что изменилось в этом. И сказать, что это совсем плохо, я не могу, потому что она рабочая. Эффективность ее, эффективность относительно показывает конкурентное преимущество между западной медициной и традиционной, то, что мы имеем. Естественно, мы проигрываем во многих аспектах. И прежде всего, это чиновничество, которое существует и в медицине, да, и вообще во всех сферах жизни. То есть очень много чиновников, и чиновники не понимают одной простой истины, что не народ для чиновников, а чиновники для народа. И это не такие изъезженные слова. Они должны это понять, что их благосостояние зависит от того, насколько хорошо они выполняют работу для людей и насколько благосостояние людей хорошее от того, что делает этот чиновник. И никак иначе. Я сталкивался с проблемами, допустим, административными в разных странах, причем я же бывал. И когда ты понимаешь, штат чиновников Министерства здравоохранения, там 5-15 человек на всю страну, и они прекрасно функционируют. Какие комментарии могут быть на эту тему? И опять же, мы живем... Смотрите, эффективность медицины. Чем она определяется?
конечным результатам. Мы много очень говорим о модели конечных результатов, но мне смешно от этого. А мы определяем показатели по количеству коек, по занятости какой-то койки, непонятно для чего, и прочие какие-то показатели, которых множество показателей, которые не показывают конечную цель. А конечная цель — это у нас что? Здоровые или излеченные, или пациенты, или существенно поправившие свое здоровье. Единственный показатель здравоохранения, по которому оценивается работа любого учреждения, подразделения и прочего. В этих 4 часах приема и 4 часах похода по домам к пациентам совсем нет времени на то, чтобы заполнять все бумаги, которые требует руководство, чиновничество, стандарты здравоохранения. И поэтому все бумаги, которые есть в системе здравоохранения, они просто отписки по шаблонам. Зачастую все отчеты пишутся в конце месяца, когда их нужно сдавать за 15 минут просто из фантазии, из головы. И пишется настолько, чтобы писать как можно меньше. И никто не регистрирует инфекционные заболевания, потому что по ним нужно писать очень много. Есть ряд онкологических подозрений на онкологию, диагнозов инфекционных. Какие еще? Любые подозрения на что-то более серьезное не будут оформляться просто потому, что они требуют огромного количества времени на написание бумаг. И зачастую врачи лечат, как положено при определенном инфекционном заболевании, например, инфекционный мононуклеоз вируса Эпштейн-Барра, и он встречается в практике, и мы лечим его, как положено, протоколом при инфекционном мононуклеозе, но записываем всегда как респираторную инфекцию, как будто это сопли. И поэтому, когда речь идет о какой-то статистике здравоохранения Беларуси, это всегда очень сомнительные вещи. Просто потому, что начиная с самых низов, начиная с исполнителей, она уже заведомо ложная. И чем дальше, тем больше лишают премий. Ставки в здравоохранении всегда очень невысокие, как у врачей-исполнителей, медсестер, так и у чиновников. А большая часть дохода ежемесячного составляют премии, надбавки. И если в отчетах, которые ты предоставляешь, что-то не так, как должно бы быть с точки зрения Министерства здравоохранения, например, вакцинировано не 60% от гриппа, а там 40%. Тебя лишат за это премии. А никто не хочет лишаться большей части своего дохода. И все пишут вакцинировано 60%. А потом, на следующий год, закупается опять то же самое количество вакцин на 60% населения. В прошлом году уже вакцинировали, и в этом будет. И по-прежнему вакцинируется 20%, а все остальное количество вакцин от гриппа сливается в раковину. Потому что по отчетам сказано, что что все эти вакцины сделаны. И потом это порочный круг. Ежегодно закупаются миллионы вакцин, ежегодно они выливаются в раковину. Ежегодно мы пишем, что у нас вакцинировано 60% населения. Ежегодно мы потом не можем поставить этому населению диагноз грипп, потому что оно у нас по статистике вакцинировано по предыдущим отчетам. И в итоге в Беларуси нет гриппа. Як выставлялись показания? Нема ж протоколов таких, кажуть, нормальных. Просто оказание допомоги. То есть тут все регулируется тем, что есть определенные протоколы. При такой-то патологии треба зробити то, такая-то диагностика, такое-то лечение. В Беларуси, я памятаю, по той же самой ЧМТ есть там какой-то документ, какая-то папера, які написані колись одним професором відомим у наших колах. Но там при ЧМТ написано, из необходных, то, что ты повинен зробити, это только рентген черепа. Тому що коли б він в тому протоколі написав, що треба зробити КТ, а що зараз у сучасному 21 веке это необходимо просто, то это означает, что у кожной лікарні, где приймаються пациенты с ЧМТ, повинно стоять КТ. То есть, вот и все, и коло закрылось на этом. То же самое на всех остальных, на тех же самых инсультах, еще что здесь, где там показана операция, где не показана.
Там все дежурные брали от балды. Тут хочу оперировать, тут не хочу оперировать. Все, до свидос. То есть такой покаж. Ніхто не контролює. То есть хто тебе напишет, ну, то есть ти зробив щось неправильно. Тебе, наприклад, приходить жалоба, хто відказує на цю жалобу? Нейрохірург, з іншої лікарні, з якого ти ведаєш. Ну, наприклад. Ну, то есть вони зрозуміло, там помашуть пальчиками, скажуть, ай-яй, так, там, нельзя, там, що, то есть. Тут же конкуренція між лікарнями. Тобто, повинен добре робити, інакше, коли щось не так, пацієнт скаржиться, і скарга йде кудись, то інший нейрохірург, просто який тобі не ведає, там, чи ведає віддалено, він читає папери, глядить і каже, ну тут ви неправильно зробили, і любить тобі знову, лікарня платить гроші за тебе, за твою помилку, наприклад, пацієнту, це кілька мільйонів. І вони вже потім на тебе, твоє керівництво глядять, а що це за такий дядя, на що нам такі потрібні. Ну, тому що ми губляємо гроші за його. Пацієнти так само нікого не цікавить, грубо кажучи. Ну, сложно сказать, на самом деле. Есть плюсы и минусы и там. Для доктора комфортнее в Украине, однозначно. 100%. Вот. В плане развития, скажем так, ну, наверное, в Украине, если вот говорить про трансплантацию, то потому что это новая программа, это недавно началось в Украине. Я думаю, что тут программа будет однозначно лучше, чем там, потому что здесь очень хорошо эта программа началась в плане того, что есть здоровая конкуренция, и много центров могут этим заниматься. А, соответственно, если есть конкуренция и есть разрешение заниматься разным центром трансплантации, то есть здоровая конкуренция, и люди пойдут туда, где хорошее качество оказания помощи. В Беларуси это все монополизировано, поэтому, со временем, программа в Украине точно будет лучше, чем в Беларуси, это факт. Ну, это мое мнение, опять же, то есть в плане доступности помощи, в Беларуси, насколько я знаю, запрещена частная медицина с высокотравматичными оперативными вмешательствами и так далее. В Украине это можно делать, и пациент может выбирать, куда ему пойти, в принципе. То есть это не связано с пропиской там, и так далее. То есть можно выбрать любую клинику, где, например, если нет каких-то там медикаментов, предположим, то есть люди могут их купить банально, там, частная клиника закупки проводит, и можно достать, в принципе, все. Но в Минске нельзя говорить родственникам, что чего-то нет в больнице. То есть оно все есть, то есть государство все купило. Там банально были ситуации, когда там питания нет парентально, и для пациентов реанимационных. И об этом нельзя говорить. То, здесь можно говорить в частной клинике. По-разному, на самом деле. Я не могу сказать, что какая-то система лучше или хуже, но мне кажется, в Украине она перспективнее просто, потому что здесь есть конкуренция здоровая. Ну и есть руководство, комитет, Минздрав. Иногда мне приходится обращаться за определенной помощью, за финансовой помощью, в том числе для того, чтобы купить какое-то оборудование, еще что-то. И что, я через полгода или там через 3 месяца я приду, мне скажут, Наталья Ивановна, извините, а почему мы вам должны что-то давать? У вас такая политическая обстановка нестабильная в клинике, что нам проще поставить аппарат в 5-ю больницу, в 10-ю, пусть они развиваются, у них там все хорошо. Вы пытаетесь свои какие-то политические взгляды и свои интересы навязать 3-й городской клинической больнице. Не могу согласиться. Елену Леонидовну я пригласила как человека с юридическим образованием и как начальника отдела кадров, который тоже занимается кадровой политикой. Может быть, я что-то не сказала, поэтому, Елена Леонидовна, может быть, вы сможете что-то еще сказать. Вы взрослый человек, который старше меня, старше доктора, может быть, есть какая-то точка зрения, как третейский судья. Тем более вы независимый эксперт в этой ситуации. Станислав Вячеславович, я бы сказала следующий момент, что мы с вами уже не раз говорили на эту тему, и я бы хотела сейчас подчеркнуть следующее.
Государство имеет определенную структуру. Учреждения государственные – часть этой структуры. Понятно, что государственные структуры, они проводят политику существующей власти государства, в той или иной степени соглашаясь с ней или в законном порядке высказывая свое несогласие. Вольнодумство или вести себя так, как я хочу, придя на ту или другую должность или работу, в этой ситуации мы не имеем права. У нас вообще не было принято в общественном пространстве поднимать какие-либо общественные, гражданские, социальные проблемы. У нас нету проблемы инвалидности, у нас нету проблемы домашнего насилия, по крайней мере, в общественном дискурсе, да, и точно так же не обсуждались там проблемы медицинских работников. До 2020 года, до момента появления ковида, все, в чем я участвовала, это разговоры либо там в ординаторских, либо на кухнях. Когда общество даже не понимает, оно не видит этих проблем. Я не хочу сейчас в кого-то камень кинуть, да, я не знаю, где начало этой проблемы и где хвост у этого порочного круга. Я пытаюсь просто описать ситуацию, как она была и есть еще хуже. Из-за того, что проблемы замалчиваются, из-за того, что, в принципе, нету политической, я не знаю, общественной воли для того, чтобы обсуждать какие-то реально важные проблемы, их как будто нет. Когда тебе из года в год говорят, что вы знали, куда шли, врач вечно всем обязан, ах, вы работаете 32 часа подряд без отцепных и проходных, на кого вы кинете пациентов, когда тебе это говорят из раза в раз, годами, большинство людей в лучшем случае догадывается, что с этими фразами что-то не то. Но даже сложно себе в голове сформулировать, что именно, да, когда вот все вроде как бы так и живут, когда тебя отправляют на принудительную отработку недоученного специалиста, потому что у нас учат за 7 лет, когда во всем там мире лет 10, как минимум. У тебя нету референса, ты ограничен этими рамками, и очень сложно понять, что именно не так, очень сложно сформулировать, очень сложно вырваться из этого круга и посмотреть на него со стороны немножко, сказать, что «О, нет, это ненормально». То есть еще было такое понятие, как заряжать. Заряжать – это значит, что хирург просто пациенту перед операцией каже, что моя операція коштує столько. Ёсць нават і такое. Я сам, зразумела, такого не рабіў, тому што я нічога не ўмеў. Але тыя мае калегі там, они просто рабілі штосьці, і потым там, паведна, там чакаюць чагосьці. Ніхто не кажа, сколькі і што. То есть вот такое вот эти таксама непрыемныя адносіны, што хтосьці все чакаюць какой-то удзячнасці ад пацыентаў. І ці там было таксама такие понятия блатной и тренировочный. Ну, то есть это я не придумывал, это было такие. Ну, вот нейрохирург, я нейрохирург, все, иди раби. Не, зразумела, там складанные, сильно складанные, никто этого не робил, но молодому не отдавали. Был пациент с торакоабдоминальной травмой с ранением в живот. Пуля прошла через кишечник, легкая, печень, и там довольно такая сложная операция. Мы его несколько месяцев лечили с массивной кровопотерей, с неэффективным сердцем, там практически остановкой. То есть вот там было сложно реально. Вот. Это, просто пуля в сердце, она так громко звучит, на самом деле, там она была... Да, она была в миокарде, но она не была в камере сердца. С другой стороны, что если бы чуть-чуть бы она дальше вошла в сердце бойцу, то он бы не выжил уже, скорее всего, а так повезло. Значительных достижений, которые мы было в работе, это сотрудничество с клиникой МД Андерсон Центр и университетом Райса, где главным исследователем был наш соотечественник, очень серьезный ученый. И мы проводили совместную работу, которая
на уровне клинического эксперимента показала очень хороший результат. В клинических экспериментах мы действительно показали, что опухоли, которые соответствуют патологии головы и шеи, плоскоклеточному раку, они неплохо реагируют на воздействие с использованием частиц коллоидного золота, на которых прикреплены лекарственные препараты, которые попадают непосредственно в раковую клетку, обрабатываются и затем вызывают ее повреждения. Это, если по-простому рассказать, суть таких работ. И они проводятся в мире, эти работы, но как бы вот это исследование было достаточно успешным. Поэтому и результаты его были опубликованы в Nature журнал, который принимает только очень серьезные работы. Ну, надеюсь, может быть, еще мы к этому вернемся уже в новой Украине. Так, это было в Украине или в Беларуси? В Беларуси. Начинали в Беларуси. Я начинал в Беларуси тогда. Каждое интервью, оно потом обрастает определенными, ну как это называется, комментариями. Всегда. Поэтому И всегда преследует идеологическую составляющую и выдается в том плане, как это выгодно тому, кто берет это интервью, с какой целью берет и для каких служб берет. Вот и все. И у вас было очень неплохое интервью, кстати, на Тутбай, когда вы были, вот когда вы вышли, да, у вас там было интервью. Оно было неплохое, оно было, я бы даже сказала, хорошее. Несмотря на то, что вы оговаривали какие-то моменты политические, да, но они были настолько, ну вы красиво завуалировали. Не дурак, он всегда поймет, но в этом интервью нигде не было какой-то, понимаете, вот такого противостояния, понимаете? Это интервью было дано очень корректно, никаких вопросов не было. И мне его сбрасывали. Я говорила, ну да, хорошее интервью, но я не вижу, чтобы здесь человек оскорблял здравоохранение, говорил, что у нас что-то не так, говорил, что его, извините, там не так к нему относились, или еще, ну я имею в виду не это. Ну, то есть, еще раз говорю, все, кто хотел, все понял.